Смена власти в Великобритании, Виктор Орбан прибывает в Москву и деление россиян на классы. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире «Нехта». Самые важные и интересные новости. Черноморский флот спасается бегством из Крыма. Практически все основные боеспособные корабли выведены противником из главной базы Черноморского флота и находятся в Новороссийске. В Иране стартуют президентские выборы, а в Великобритании уже прошли с сенсацией. Перемены начинаются сейчас, и это хорошее чувство, честно признаюсь. Социальный рейтинг для россиян. Все лучшее из Китая. Цифры социального рейтинга никак не влияют на вашу жизнь, на доступность услуг или карьерную траекторию. Но как знать, чем эти цифры станут для вас в будущем? Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте ставить лайки, оставлять комментарии. Не забывайте подписываться на канал и не забывайте про кнопочку «Супер спасибо», так вы можете нас поддержать. Поехали. Черноморский флот вынужден перевести почти все боеспособные корабли из оккупированного Крыма, а основной военно-морской центр на полуострове становится все менее эффективным. Об этом говорит командующий ВМС Украины, добавляя, что украинские удары нанесли большой ущерб российскому центру в Севастополе. Он создавался на протяжении многих десятилетий, возможно, столетий, и теперь они, очевидно, теряют этот центр. Практически все основные боеспособные корабли выведены противником из главной базы Черноморского флота и находятся в Новороссийске. Часть из них в Азовском море. Украинские военно-морские силы используют беспилотники для атаки по российским кораблям, доставая их практически везде. Также командующий ВМС Украины заявил, что с помощью F-16 с соответствующим вооружением силы обороны Украины смогут расширить коридор для гражданских судов на северо-западе Черного моря. У россиян может появиться социальный рейтинг. Российский государственный социальный университет придумал систему «Мы». Она дает оценку полезности человека для государства и даже дает советы, как можно улучшить этот показатель. На сайте написано, что это возможность познать себя. Участие добровольное, но... Цифры социального рейтинга никак не влияют на вашу жизнь, на доступность услуг или карьерную траекторию. Но как знать, чем эти цифры станут для вас в будущем? Система может подсказать, как повысить свой соцрейтинг, но за деньги. Что-то подобное существует в Китае, но тут система предлагает в будущем делить всех на классы по полезности для государства. Виктор Орбан прибыл с визитом в Москву, но говорит, что не уполномочен говорить там об Украине. Хоть и полетел в Россию сразу после визита в Киев и встречи с украинским президентом там. Мне известно, что совсем недавно, 2, по-моему, июля были в Киеве. Tudomásom van arról, hogy nemrég, másodikán, ha jól tudom, Kijevben járt. Вот прибыли сюда для того, чтобы обсудить все нюансы ситуации, которая сложилась на киевском направлении. Но говорит, что мирными переговорами должны заниматься большие страны, хоть Будапешт и может быть хорошим оружием в руках желающих. Важно, что мы, венгры, напомнили себе, что мы сейчас председательствуем в Европейском Союзе. В Брюсселе это называют ротационным председательством. Но поскольку мандат дается на полгода, и это не дает мандата на ведение переговоров от имени кого-либо. Поэтому... То, что я делаю, может показаться переговорным форматом, поскольку мы сидим за столами и обсуждаем вещи, но мы не ведем переговоры. Поэтому мне не нужен мандат, поскольку я ничего не представляю. Все, что я делаю, это езжу туда, где идет война или угроза войны, которая угрожает Европейскому Союзу и Венгрии, или имеет для них негативные последствия. Выясню факты и задаю вопросы. В ЕС прокомментировали визит венгерского премьер-министра в Москву. Главный дипломат Евросоюза Жозеп Боррель говорит, что этот визит проходит исключительно в рамках двусторонних венгерско-российских отношений. А пресс-служба опубликовала даже пресс-релиз по этому поводу. Это сделано все нарочно. Мы с вами есть свидетелями большого, хорошо спланированного политического спектакля Виктора Орбана, когда он пытается показать себя таким миротворцем от имени Европы, мира, глобальных игроков, что он может быть посредником. И, честно говоря, это такой сговор, политический сговор между Будапештом и Москвой, потому что Путин ему подыгрывает. То есть это политический сговор, когда две
стороны пытаются... Это гибридная спецоперация, когда две стороны пытаются отыграть свою карту. Для Путина это опять-таки жест и сигнал всем столицам, мол, смотрите, я готов к переговорам, я готов принимать в Москве любого западного лидера, который готов говорить со мной о мире, даже готов принимать не как полноценный визит, а как, знаете, остановка на дозаправку дорогой в Азербайджан, как, собственно говоря, Орбан и приехал в Москву. Поэтому это такой блеф, это игра, сигналы в Пекин, Орбан сигнал в Москву, в Мар-а-Лаго Трамп, в Брюсселю. С Орбана со стороны это также троллинг европейских лидеров, он об этом написал, мол, смотрите, вы сидите в Брюсселе, там, финансируете войну, а я в это время еду в Киев и Москву договариваться о мире, спасти человечество, спасти Европу. Вот это такая большая пропагандистская кампания. В Великобритании меняется власть. Риши Сунак подает в отставку на фоне проигрыша на парламентских выборах. Он уходит с поста главы консервативной партии и премьер-министра соответственно. Но до вступления на должность преемника он останется на посту. Good morning. Доброе утро. В ближайшее время я встречусь с Его Величеством Королем, чтобы предложить ему свою отставку с поста премьер-министра. Стране я хотел бы сказать прежде всего, что мне жаль. Я отдал этой работе все свои силы, но вы дали четкий сигнал, что правительство Соединенного Королевства должно измениться. И только ваше мнение имеет значение. Я слышал ваш гнев, ваше разочарование, и я беру на себя ответственность за эти ошибки. Консервативная партия, которая сохраняла большинство в парламенте и своего премьера на протяжении 14 лет, передает эстафету лейбористам. На внеочередных парламентских выборах об их победе уже официально заявили 410 округов, то есть они получают именно столько мест из 650 в Палате общин. На момент записи видео подсчет голосов завершен еще не везде. Сэр Кир Стармер должен стать премьер-министром Великобритании. We did it! Вы сделали это, вы боролись за это, вы голосовали за это, и вот теперь вы получили это. Перемены начинаются сейчас, и это хорошее чувство, честно признаюсь. 4,5 года работы изменили партию. Вот для чего она нужна. Изменившаяся лейбористская партия готова служить вашей стране, готовая вернуть Британию на службу трудовому народу. Но за таким мандатом стоит большая ответственность. Наша задача – не что иное, как обновление идей, которые объединяют эту страну. Национальное обновление. Кем бы вы ни были, с чего бы вы ни начинали свою жизнь, если вы усердно работаете, если играете по правилам, эта страна должна дать вам справедливый шанс добиться успеха. Она всегда должна уважать ваш вклад, и мы должны восстановить это правило. Я не обещаю, что это будет легко. Изменить страну – это не то же самое, что щелкнуть выключателем. Это тяжелая работа, терпеливая работа. Риши Сунак признал свое поражение, и, судя по динамике подсчета голосов, результаты его консервативной партии будут самыми худшими в истории. В Иране стартовал второй тур голосования на выборах президента страны. За президентское кресло во втором туре соревнуются бывший министр здравоохранения Масуд Пезешкиан и бывший генеральный секретарь Высшего совета национальной безопасности республики Саид Джалили. Я слышал, что энтузиазм и интерес людей выше, чем раньше. Я надеюсь, что это правда. И если это так, то это восхитительно. Я надеюсь, что наши дорогие люди, по милости Божией, будут успешными и выберут лучшее. Аятолла открыл голосование. Второй тур выборов состоится после исторически низкой явки в первом, 28 июня, когда более 60% избирателей воздержались от участия во внеочередных выборах преемника погибшего Ибрахима Раиси, вертолет которого разбился. Критики расценивают низкую явку как вотум недоверия Исламской Республике.
Я хочу напомнить, что мы существуем только благодаря вашей поддержке, ваше спонсорство, донаты. То, что вы нажимаете кнопочку «Супер спасибо», помогает нам создавать новые и новые видео. Спасибо вам за это и не останавливайтесь на достигнутом. Кроме того, ставьте лайки, оставляйте комментарии и подписывайтесь на канал, если вы еще этого не сделали. Ну а у меня на этом все. До встречи. Хороших вам новостей.